dušama je Gospoda, da mudri na svetoj jedine Jevo. Slaga slavi dušama je Gospoda, i zapevaj blagajnijanje Jevo. Slaga slavi dušama je Gospoda, da mudri na svetoj jedine Jevo. Slaga slavi dušama je Gospoda, i zapevaj blagajnijanje Jevo. Slaga slavi dušama je Isusa Gospoda, blagoslovi duša moja. Isusa Gospoda, blagoslovi duša moja. Isusa Gospoda, blagoslovi duša moja. Isusa Blagoslovi dušama je Gospoda, za mudrina svetoj jedine Jevo. Blagoslovi dušama je Gospoda, i zapevaj blagajnijanje Jevo. Blagoslovi dušama je Gospoda, za mudrina svetoj jedine Jevo. Blagoslovi dušama je Gospoda, i zapevaj blagajnijanje Jevo. Blagoslovi dušama je Isusa Gospoda, blagoslovi duša moja. Isusa Gospoda, blagoslovi duša moja. Isusa Gospoda, blagoslovi duša moja. Isusa Gospoda. Blagoslovi dušama je Gospoda, za mudrina svetoj jedine Jevo. Blagoslovi dušama je Gospoda, i zapevaj blagajnijanje Jevo. Blagoslovi dušama je Gospoda, za mudrina svetoj jedine Jevo. Blagoslovi dušama je Gospoda, i zapevaj blagajnijanje Jevo. Blagoslovi dušama je Isusa Gospoda, blagoslovi duša moja. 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 Isusa Gospoda. Blagoslovi dušama je Gospoda, za mudrina svetoj jedine Jevo. Blagoslovi dušama je Gospoda, i zapevaj blagajnijanje Jevo. Blagoslovi dušama je Gospoda, za mudrina svetoj jedine Jevo. Blagoslovi dušama je Gospoda, i zapevaj blagajnijanje Jevo. Blagoslovi dušama je Isusa Gospoda, blagoslovi duša moja. Isusa Gospoda, blagoslovi duša moja. Ja se vou propavedu na teme Živi po nevidimomu. Živi po nevidimomu.
Причина, если вы запомнили то, что я сказал в пророческое слово, которое я передал, что мы будем правителями земли. Отметьте себя и готовьтесь самому быть таким. 2 Коринфянам, 4 глава, 18 стих. 2 Коринфянам, 4 глава, 18 стих. Я проповедую сегодня над какой темой? Живи по невидимому. И читаю это 18 стих. Извините, Дух что-то меня прибывает. Я хочу помолиться за людей, потому что Бог сейчас мне говорил, кого-то, кто-то пришел сюда, то ли поломанные ноги, то ли с больной, левая нога, нижняя сторона левой ноги. Господь, я молюсь за людей присутствующих. У кого-то уже щека беспокоит. Господь, какие бы ни были проблемы в зале, я арестую эти проблемы, арестую эти проблемы во имя Иисуса. Приостанавливаю действие ада, всякое действие разрушительное, действие сатаны, повелеваю прекратиться. Я повелеваю, чтобы это легкий, правый легкий восстановился и исцелился во имя Иисуса. Я проклинаю эту болезнь, заражение в легких. Я постановляю исцеление и здоровье во имя Иисуса. Я постановляю, чтобы эта левая нога начала работать нормально во имя Иисуса. Проблема в щеке правой, с левой стороны. Я постановляю исцеление и здоровье. Какие бы ни были обстоятельства, которые угнетают твоего народа, Отец, я прошу тебя, прозри твою руку над них. Прикоснись, подними, укрепи их. Будьте свободны, освобождены во имя Иисуса. Я также молюсь за эти финансы. Если вы еще не дали свои пожертвования, поднимите там на месте. И когда я помолюсь за вас, потом вы положите. Именем Иисуса, я молюсь за эти финансы, которые уже положены, которые в зале. Господь, Ты есть верный Отец. Ты сказал, что опустите хлеб ваш по водам, и по прошествии времени вернется к вам. Господь, я благодарю Тебя за множественное возвращение и воздаяние, которое Ты даст за каждое пожертвование сегодня. Благослови, Господь, все, у кого нечего давать. Молю, Господь, чтобы Ты нашел место для всех Твоих детей. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Богатые. Аминь. Живи по невидимому. 2 книга Коринфянам, 4 глава, 18 стих. Когда мы смотрим не на видимое, но, помните, заметьте себе слово, когда мы смотрим не на видимое, значит мы не смотрим на видимое. Когда мы смотрим не на видимое, значит мы не смотрим на видимое, но на невидимое. Но смотрим должны на что? Невидимое. Ибо видимое временно, а невидимое вечно. Ибо видимое временно, а невидимое вечно. Это о чем я проповедовал в прошлый раз. Я хочу сказать, что если вы имеете какие-то обстоятельства в вашей жизни, какие-то ситуации, какие-то проблемы, раз она уже, Андрей, раз она уже видимая, значит, она обречена. Значит, это уже не проблема, короче. Всякое видимое в вашей жизни, допустим, у вас болезнь, у кого-то была легкие, что-то, проблема в легких. Раз она уже появилась, уже болит, уже беспокоит, как верующие, мы знаем, что это уже не проблема. Если мы только будем знать,
как жить по духу. Потому что люди духовные, Бог говорит, согласно этому стиху, что мы смотрим не на то, что видно, не на то, что беспокоит. Как духовные, мы обязаны и должны смотреть только на невидимое. Это значит, если у меня уже видно болезнь, беспокоит меня, тогда это значит, я не должен смотреть больше на это видимое болезнь. Значит, я должен смотреть на что? На здоровье, которое пока не видно. Если у меня болезнь, это значит, у меня пока нет здоровья. Значит, я должен смотреть сквозь, когда мы смотрим. Это духовный принцип. Мы есть духовные люди. Мы должны жить по невидимому. Когда мы смотрим не на видимое, но на невидимое. Допустим, если у вас сегодня работа, и вы получаете $100 в месяц, и вы думаете, это хорошо, то не совсем. Бог говорит, если оно уже у вас появилось, если оно у вас уже есть, на него уже не надо делать ставку. Нельзя уже делать ставку. Когда, если у вас $100 есть, вы не подниметесь выше никогда, даже если вы будете платить десятину и пожертвовать. Вы начнете подниматься выше, когда вы начнете помышление своей жизни ориентироваться не на эти $100 по жизни, не смотреть на эти $100 постоянно. А когда вы начнете смотреть на $200, то у меня уже будет $200, значит. У меня уже будет 150. Я уже жду теперь не это $100. Я уже теперь жду 150, 200. Когда мы смотрим не на видимое, а на невидимое. Это есть способ, как верующие были заповедано Богом жить. К Римлянам, 1 глава, 17 стих. Там написано, что в нем, благовествовании, в Евангелии, открывается правда Божья от веры в веру. Ибо как написано, что праведен верою жить будет. Смотрите сюда. Кто праведный в Иисусе Христе? Я, то еще. Всякий искупленный, всякий чьи грехи прощены, всякий, кто спасенный, он праведный. И Бог говорит и дает нам рецепт. Могу пуститься? Могу? Бог дает нам рецепт, как мы, как праведные, должны жить. Как мы должны жить, как праведные. Праведные могут жить только по одному закону, по одному принципу. Праведные верою жить будет. Это значит, если я считаю себя праведным, я верующий, я действительно праведный. Мои грехи прощены, я служу Богу, и я живу как люди мира сего. Если я не живу по невидимому, это значит, я не живу как праведный. Праведные жить будут только когда праведный вообще-то живет. Напишите это себе. Праведный живет только тогда, когда он живет по невидимому. Если он начинает жить по видимому, он не живет больше. Он существует. Праведные верою жить будут. Это значит, что такое вера? Вера есть уверенность в невидимом. То, что я не вижу, допустим, когда у меня болит голова, пока что я не вижу исцеления, я не вижу здоровья, я вижу боль. Написано же мне, что все видимое временно.
Значит, я знаю, что рано или поздно, хочет это головная боль, не хочет, я смотрю правильно, я не смотрю на эту головную боль, я смотрю на здоровье, которое меня ждет. Потому что раз она уже видимая, то она обречена прекратиться. Потому что все видимое временно. Все, что вы можете видеть, все, что уже появилось в вашей жизни, оно временно. Если вы получаете $100 в месяц, и вы живете только по этому видимому, так, вы смотрите только на это $100, как я буду планировать, как я буду жить, стоит ли. Если вы планируете свою жизнь только на эти $100, это значит, вы живете под видимому, я вам скажу, что будет. Это видимое все равно изменится. Но только оно изменится в обратную сторону. Значит, вы начнете получить 100 гривны получается. А то есть вас знает, что 100 гривны меньше, чем $100. Да, все видимое временное. Если мы, как верующие, будем жить только по видимому, оно все равно изменится. Оно будет хуже. Поэтому Иисус говорит, как написано, праведный верою жить будет. Праведный обязан жить невидимым. Если праведный будет жить невидимым, то, что он не видит, тогда у него будет постоянный прогресс. Допустим, как пастор, в прошлом году у нас было 6000 человек. Я знал, что я праведный. Если я буду сидеть там и радоваться 6000 человек. У нас будут какое-то время только 6000, но потому что все видимое временное, если я живу только этими видимыми, значит у нас начнется минус. У нас не будет уже 6000 в следующем году, будет уже 5 или 4. Но потому что я знаю этот духовный принцип, я устанавливаю для себя порядок, что, значит нас уже не 6000, нас уже больше. Я живу за 8000, будет следующее, говорю. И уже у нас уже 8000 уже есть. Потому что я живу по этому. Поэтому, когда я живу по невидимому, тогда обязательно мое видимое изменяется. Праведный верою жить будет. Что значит верою жить будет? Вера – это уверенность того, что еще нет. Невидимое, которое ты ожидаешь, что ты хочешь, чтобы было в твоей жизни. Допустим, Бог обещал вам, что вы будете иметь свой бизнес однажды. А пока что вы секретарша где-то. Вы должны как можно с большим усилием и усердием выполнить эту работу секретарши. Максимально. Однако, ваше духовное зрение, концентрация и фокус вашей жизни должно быть не на то, что вот я какая-то бедная секретарша или счастливая секретарша. Надо свое зрение сосредоточить на то, что вы знаете, что Бог обещал вам. На то невидимое, которое вы знаете, что есть в недре Бога. В духовном мире. Вы видите себя директором своей фирмы. Вы видите себя директором своего дела. Вы смотрите на это, вы выполняете работу секретарша, но вы видите себя директором. И я гарантирую вам, что должность ваша как секретарь временная. Потому что все временное меняется. Оно изменится, и вы достигнете то, что вы видите. Но если вы видите только секретарь, я вам скажу, это тоже временно, но вы потеряете эту работу и вообще станете безработным. Алло, нам не простительно, как верующие, жить по-видимому. О, друзья, не живите, как ваши родственники.
Я умоляю вас, не живите как киевляне вокруг нас. Не живите как украинцы. Вы не украинцы, вы граждане неба. Мы граждане неба. У нас другой закон. Вот почему мы читаем Библию. Вот почему мы растем в Боге. Вот почему мы ходим на проповеди такие. Вот почему мы изучаем Слово Божие, чтобы знать, что еще Господь приготовит для меня. Какое еще невидимое вершина для меня. Допустим, если вы скажете, чем я живу как пастор? Я живу тем, я уже не живу тем, что у нас 8 тысяч человек в церкви. Бог мне дал другой стратегии. Очень сильная стратегия. Как нам иметь, я вам не скажу какую цифру в этом году. Но я только хочу вам сказать одно. После годовщины у нас пойдет такое изменение в церкви. Мощное изменение. Бог мне сказал, разломать все, как было. Потому что если мы будем жить так, как мы жили раньше, мы всегда будем иметь такие успехи, как мы имели раньше. Теперь я только хочу вам одно сказать. Каждый член церкви, подготовьтесь. Начните уже набирать себе 12 человек. Каждый член церкви должен иметь свою опеку, 12 человек. И каждый член церкви должен тоже войти в другую группу, то есть под кем-то. Выберите себе кому-то, починаетесь, ходите к ним, и вы сами должны набирать себе, я не знаю кого, родственников, друзей, кого угодно, 12 человек. И эти тоже должны набирать себе 12 человек, каждый человек в церкви. А потом у нас будет взрыв. Так что начните уже присматриваться, начните уже звонить ваших отступников, друзей, членов церкви, и начните уже набирать себя. Это важно. Короче, Бог говорит, ибо мы смотрим не на видимое. Это значит, если сейчас у меня видимое такое, что у меня нету визы. У меня нету визы. Нету вида на жительство. Что я делаю? Я смотрю не на то, что у меня нету визы. Я не живу вот так. Я живу, как будто у меня все есть. Я живу, как будто я самый коренной украинец. Ибо все видимое временно. И не временное, вечное, только невидимое. Это сильная истина. Это сильное откровение. Библия говорит, праведный верою жить будет. Мы праведны. Если я начну жить тем, что у меня этого нет, у меня того нет, у меня нету дела своего, значит, я живу. Чего у вас нет? Что у вас окружает в жизни? Если вы живете только этими вещами, которые вас сейчас окружают, тогда вы не верующие, вы никакой не праведный. Вы не верующие, потому что вы не живете по слову. Допустим, у вас сейчас, нет чем купить хлеб, или нету машины. И вы думаете себе, у меня нету машины, и вы думаете, что у вас будет так всегда? Нет. Начните жить. Представлять себе, что у меня будет собственная квартира, у меня будет собственная работа, у меня будет собственное дело, у меня будет собственная машина с водителем. Почему бы нет? Вы думаете, иллюзия. Сиди там. И реальность, факты будут унижать тебя и унижать. Праведный верою жить будет. Праведный верою жить будет. Праведный верою жить будет. Праведный верою жить будет. Это значит, если я себя назвал праведным, и я не живу по вере, я обманываю себя. Напишите еще. Первое послание Иоанна, 5 глава, 4 стих. 1 Иоанна 5:4. Там написано такие слова. Ибо всякий, рожденный от Бога,
побеждает мир. Кто здесь рожден от Бога? Боже мой, что мне делать, чтобы это донести до вас? Алло? Потому что, когда я говорю вот так, кто-то думает, может быть, для кого-то, Эй! То, что вам нужно в этом мире, в жизни, чтобы быть успешным, чтобы победить мир, чтобы отличаться, это не знакомых богатых. Вам не нужно богатые знакомые, чтобы быть успешным. То, что вам надо, чтобы быть успешным в этом мире, это не связи. Вам не нужны связи, чтобы быть успешным. Потому что из-за этого многие из вас сидите и плачете. То, что вам нужно для успеха, это не выехать в Америку или на Запад жить. Успешные люди живут и на Украине. Вы со мной? Но, потому что вы рождены от Бога, написано, всякий рожденный от Бога, как мы с вами, побеждает мир. Какой бы он ни был, всякий рожденный от Бога, женщина, рожденная от Бога, если только она родилась от Бога, она имеет потенциал, она обязана, она должна иметь победу, она должна быть успешным в этом мире. Всякий рожденный от Бога побеждает мир. То, что делает меня победителем в мире, это не мое родство, это не моя семья, это не мои связи. То, что делает всякого рожденного успешным, это то, что он рожден. То, что вы попали в церковь. Вот почему я это говорю. Делайте тише. Я говорю, раз вы уже попали в эту церковь, то, что вы уже попали сюда, это гарантия вам на 50%. Не 100. 50% гарантия, что вы будете успешными. Почему 50%? Потому что вам нужно будет не просто ходить в церковь, вам надо слушать слово, повиноваться слову, и чтобы это было на 100%. Всякий рожденный от Бога, всякий рожденный от Бога побеждает мир. Если этот маленький ребенок, то пришел в церковь, возродился, рожден от Бога, даже если он сегодня спит на улицу, я его гарант, что если он будет приходить и слушаться все, что мы говорим, он не останется на улице. Он станет успешным в этом мире. Всякий рожденный от Бога, всякий. В этом слово всякий. Кто туда входит? Только я? Или вы тоже? В слово всякий по-русски, кто туда входит? Все. Всякий. Бедный, если он придет и будет рожден от Бога, победит мир и станет успешным. Бомжей, если он только доберется до церкви и будет рожден от Бога, победит мир и станет успешным. Кого еще? Наркоман, если он поверит в Иисуса, возьмется за него, рожден будет от Бога, никакая сила наркотики его не удержит наркоманом. Он станет успешным человеком. Алкоголик то же самое. Всякий рожденный от Бога, 1 Иоанна, 5 глава 4, побеждает мир. Это значит, сколько из нас присутствующих здесь
могут быть успешным в жизни? Сколько? Это гарантия, что у нас все есть будущее. Скажи, как будто будь уверен, что у тебя светлое будущее ждет. И кто-то скажет, я живу на улице, у меня квартира нет, у меня нет на купона на трамвай. Видите, о чем мы говорим? Смотрите на временное, смотрите на видимое. Это самый большой грех для верующего. Самый большой грех для верующего – это когда он начинает жить по видимому. Временное, все, что окружает его. Напишите это себе. Самый большой мой грех, если я буду смотреть и жить по тому, что окружает меня. Это слово важно. Всякий рожденный от Бога побеждает мир. Но читайте дальше там, в 5 стихе, 4 стихе, 5 глава, 1 Иоанна, 5 глава, 4 стих. Ибо сия есть, слушайте продолжение, ибо сия есть победа, победившая мир, вера наша. Теперь слушайте сюда. Что такое вера наша? Вера наша – это наша способность жить по невидимому. Вот что такое вера наша. Каждый рожденный от Бога, он уже потенциально победил мир. Бог уже поставил его на пьедестале, чтобы он мог быть успешным на 50%. Но сия есть победа, победившая мир. Сия есть успех, который они будут иметь. От чего это будет зависеть? Сия есть победа, победившая мир. Вера наша. Это значит, моя способность быть успешным в мире уже мне дано. Бог мне уже дал способность быть успешным. Но это будет зависимо от того, насколько я смогу смотреть и жить. Не потому, что меня окружает, потому что Бог знает, что нас постоянно будет окружать противные обстоятельства, подавляющие ситуации, угнетающие положение. Бог это знает. Поэтому Он постановил, что раз ты верующий в меня, Бога, которого ты не видишь, я есть Дух, я живу в невидимом мире, ты веришь в меня, я же невидимый, ты же веришь в меня. Это значит, будучи верующим, ты живешь верою невидимого Бога. Ты можешь, каждый из нас может жить по вере. Это значит жить по вере. Таким же образом, как ты уверовал в невидимого Бога, таким же образом начни уверовать не в то, что ты видишь, а то будущее, которое я обещал тебе, то светлое, ту победу, тот успех, который я обещал тебе, оно не видно пока, невидимо пока, но начни жить верою в это будущее. Жить не этими временами, которые ты видишь, а верою в это невидимое. Вот это есть твоя победа по мере и твоей способности видеть невидимое и жить, и ориентировать, и фокусировать себе на это невидимое. Вот это есть то, что достанет тебе. Вот это невидимое. Я дам вам хороший пример сейчас. Бытие, 1 глава. Принесите, пожалуйста, вот это супружество на всю жизнь. Можно снять, да? Например, два человека, помогите его. Вот держите с обоих сторон.
Bitiye первая глава. Пока не обращайте на них внимания, мы дойдем до них. Бытие первая глава, 1 стих. Вначале сотворил Бог небо и землю. Вначале сотворил Бог небо и землю. Но до этого начала, до того, как Бог сотворил небо и землю, что было? 2 стих. Земля же была безвидна и пуста. То есть, тогда не было ни земля, ничего. Пуста, безвидна, тьма. Хорошая была. Твоя будущее похоже на это сейчас. Чья-то будущее похоже на это. Безвидна, ничего не видно. Пусто. Но как раз это то, что Бог любит. Потому что на пустоте что-то может появляться. На безвидность может быть свет. Так что если у вас пока тьма, ничего не видно, это значит, что-то заменит это тьмой. Значит, свет будет. Значит, нужно ожидать свет, а не смотреть на эту тьму. Земля же была безвидна и пуста, и тьма над бездною, и Дух Божий носился над водой. Что это значит? Слушайте сюда внимательно. Очень сильный пример. Вначале ничего не было, пусто. Бог есть Дух. Когда мы возродились от Бога, мы есть Дух. Вы знаете, что мы есть Дух, духовный суд. То, что вы видите, темнокожий негр, симпатичный. Или наоборот, мрачный. Но это всего лишь дом, где я живу, это не я. Это мой дом. И я ухаживаю за этим домом. Но я есть Андрей, который внутри живет. Поэтому мы есть Дух. И вы тоже самое с вами. Окей. Бог есть Дух. Бог живет по этому принципу. Всякий праведный, всякий духовное существо должен жить духовно. Не по физическим выявлениям. И Бог видит, что земля пуста, безвидна. Теперь послушайте внимательно. Он своим духом носился над этой пустотой, над этой невидностью. Что Бог делал в это время? Слушайте, что Бог делал. Бог представлял себе, что будет. Бог в своей картине ума, духа, в своем представлении рисовал себе земля и небо. То, что потом написано на 1 стихе, совокупность. Вначале Бог сотворил небо и землю. Все было пусто, все было в нем, в его уме, в его воображении. Все было, ничего не было физически, но они существовали, боги. Пока он не сотворил. Слушайте, мы должны жить вот так. Есть что-то перспективное, которое ты ждешь на твою жизнь. Есть что-то перспективное, которое Бог уже обещал вам. Вы должны жить не по пустоте, которая сейчас есть, а по тому перспективу. Если бы Бог себя не представлял, земля и небо никогда бы не было. Он это представлял себе небо и землю. Он представлял себе свет. Он представлял себе деревья. Он представлял себе людей. Он представлял себе сельскохозяйственные культуры разные. Он представляет себе животные. Он представляет себе все то, что мы сейчас видим. Представьте себе, все, что мы сейчас видим, они когда-то были невидимы. Их когда-то не было. Но то, что они были невидимым,
Это не обозначает, что их не было. Они были в ображении Бога. Вы сюда внимательно. Это тонкий момент, который вы не должны пропустить. Братья и сестры, Бог говорит таким же образом: я гарантирую вам, верующие, что всякий рожденный от меня уже имеет потенциал в себе победить мир. И сия есть победа, победившая мир для каждого. Его способность жить не потому, то, что сейчас ему окружает, не то, что он сейчас видит внешне, а его способность жить по невидимому. То, что я ему обещал. То, что он может себе представлять. Ориентировать себе, чтобы жить по этим вещам, не потому, что он видит. Вот сия есть победа, победившая мир. Вера наша. Что такое вера? Вера наша. Способность видеть невидимое и жить по ним. Бог так делал. Написано, сначала Бог сотворил небо и землю. И еще не было неба и земли. Это в первом стихе так написано: сотвори небо и землю. И где оно? Нет, пусто. Второй стих говорит нам, что пусто. Небо и земля пусто. Только в третьем стихе он начал говорить: да будет свет, да будет то. Почему написано сотвори? Он это имел в своем уме, в своем духе. Он видел и он сотворил его еще когда их не было видно. Алло? Когда я говорю о том, что каждый человек, кто ходит в эту церковь, слушайте меня внимательно. Если вы будете слушать проповедь мою, и вы будете жить по этому слову, и строить свою жизнь потому, как мы учимся о Боге, как я учу вас, алло, я гарантирую вам от Бога, что вы будете, у вас не будет другого выхода, чем быть успешным. Вы обречены автоматически на прорыв. Потому что духовное превосходит над физическое. И все зависит от нашего восприятия духовного. Наша способность заседать в духовном мире. Поднимите эту картину сюда. Давайте сюда. Красиво сделано. Голубой. Или какой синий, желтый. Так, два цвета. Видно? Картины разные. Когда смотришь приближе, это дизайн вообще-то. Это тоже дизайн. Так? Это дизайн. Вот эта картина, вот этот дизайн, который вы видите, не важно, что вы не можете читать, что там, или вы можете читать. Тут большими буквами написано супружество на всю жизнь. Остальное не важно. Смотрите сюда. Все это не может быть, что она появилась без духа веры. Все это, поверните. Раньше эта доска была вот такая. О чем я говорю вам? Это способность и художник, который это нарисовал, он, прежде чем он мог сделать такой цветной и такой красочный, он имел представление, то, что он хотел. Это жизнь по вере, то, что я хотел. Это хотел вам сказать. Это то, что Бог говорит. Праведный не буду жить по-видимому. Если я буду только... Если я буду жить только этим, вы слушаете меня? Я буду всегда жаловаться. У меня ничего нет. Доски нет. Видите, все пусто. Ничего не получается. Вот моя жизнь. Пустая жизнь. Серая жизнь. Ничего нет. Нету помощи. Бог этого ненавидит. Вы же праведные, говорит Господь. Римлянам 1 глава 17 стих. Ибо как написано, праведный верою жить будет. Что значит верою? Это значит, праведный будет жить невидимыми реальностями. Невидимой реальностей.
Это значит, точно как художник. Есть художник здесь, который нарисовал это дело? Где он? Вы, да? Идите сюда. Быстро, бегом, ну. Женщина может не бежать, но мужчина может. Они вдвоем, да. Любой художник работает, помоги. Любой художник работает по этому принципу. Так? Ответьте мне на этот вопрос. Когда вы видели вот такой серый, пустой, такой, незрачный, это самое. Прежде чем вы смогли воссоздать то, что здесь есть, вы же представляли себе. Да, мы представляли себе. И вы имели картину, что вы хотите создать, правильно? Но мы с женой вместе дополняли эту картину. То есть вы вместе формировали то, что вы хотите. Вы вместе советовали? Конечно. И вместе видели, что вот эту картину, пока она еще была в таком виде. Да, мы так. Аминь. Бог хочет, чтобы мы вот так жили. Возьмите за друг. Да. Вот Бог хочет, чтобы мы вот так жили. В нашей жизни сейчас не всегда все будет идти так, как нам хочется. Даже если все идет так, как нам хочется, Бог хочет, чтобы мы всегда уже делали наперед другой план. И начинать жить по этому плану невидимому. Если мы начнем жить по этому, который сейчас есть, даже если она хорошо, то все видимое, заметьте себе, временное. Оно исчезнет. Это значит, даже если она хорошо, она станет плохо. Но чтобы она не стала хуже, но наоборот стала лучше, я должен жить по невидимому. Это значит, я имею это сейчас, хорошо, но я делаю планы на будущее, что у меня будет лучше. И я ориентирую себя и живу, как будто у меня уже есть то, что я не вижу. Архитектор, который создал этот дом, до того, как этот дом был построен, он нарисовал. Он имел этот дом в сердце. Теперь покажите нам картины. И дайте им пройти чуть-чуть в сторону. Вот так. Вот эта картина, которую вы видите. Вот художники, которые нарисовали их. Они, прежде чем... Поднимите вверх, чтобы я не блокировал. Вот так. Прежде чем они могли создать эту картину, они эту картину видели в невидимом форме. Невидимом форме. Слушайте, сюда теперь. Это просто, потому что все равно, все невидимое в нашей жизни, вернее, все видимое в нашей жизни, когда-то было невидимое. И этот мир правит именно те люди, которые способны, даже если они не верующие, но если они могут быть способны видеть невидимое, они будут творить все новое. Они будут создавать новое, они будут новые открытия делать, они будут изобретения новые, потому что они способны видеть не только видимое, но невидимое. Вот, это есть духовный принцип. Поэтому даже если человек атеист, потому что он живет по Слову Божьему, Бог обязательно обязан подтвердить свое слово. Поэтому я говорю, что мы станем главой в этой земле. Мы станем первыми, потому что мы начнем жить правильно. Так что если вы мечтаете о том, что у вас будет фирма, или у вас будет компания, или у вас будет что-то, начните сначала. Это месяц видения, и это моя последняя проповедь в этом месяце. Видение. Начните иметь свое видение, пишите, что вы хотите, вы думаете, что Бог вам дает быть. А потом начните получать знания в этом направлении. Если вы хотите быть бизнесменами или хотите иметь фирму, начните сейчас думать, как открывать их. Начните изучать все относительно этого, и вы состоитесь. Потому что праведный верою жить будет, это означает, послушайте, что пока праведный способен видеть невидимое,
Все. Он побеждает в этом мире. Никакой праведник, который может вот так жить, может быть, жить в унынии, грусти, депрессии. Потому что он постоянно видит то, что Бог видит. Вот почему мы с вами получаем слово от Господа. Мы это не знаем, кого, может быть, кто-то еще не знает. Но мы сами по себе не знали бы, кого Бог хочет меня превратить. Ну, мое призвание. Но когда мы приходим к Богу, мы находим свое призвание. Допустим, если бы вы видели Сергея, да? Сергея и Алевтина. И жену. Алевте? Алевтина. Жена. Алевтина? Аминь. Ага. Да. Если бы вы видели их, до того, как они создали вот эту картину, мы бы сказали, я не знаю, они, наверное, еще прямо сейчас, они носят что-то в голове. Может быть, они носят картины вообще. Мы не знаем, что они носят, потому что они способны мыслить так. Я бы пожал их руку и говорю, привет. И если бы я жил бы по внешнему, я бы думал, я вижу только Сергея. Но на самом деле в нем есть эта красота. И в них еще больше красоты, которую я не знаю. Вот почему, когда Майлз Монро был здесь, он говорит, что ты не знаешь, кто рядом с тобой стоит. Послушайте внимательно, очень важно, это серьезная вещь. Потому что, вы здесь, да? Потому что в каждом человеке Бог закрыл его призвание, какие-то способности, какие-то дары, какие-то способности. То есть все, кем мы можем стать в этой жизни, они закрыты в нас. Если вы меня видите сейчас, вы думаете, мы видим пастора Сандей, он пастор большой церкви, у него 80 человек в церкви. Но это ложь. Только я и Бог знаю, кто я. Вы видите меня? Я потенциал. Я задерживаю в себе, в этом маленьком человеке, меньше 2 метра. Я задерживаю в себе, в этом сердце, миллионы. Во мне закрыты миллионы. Только люди, которые могут видеть невидимое, могут это видеть. Только кто может видеть невидимое, могут это видеть. Во мне закрыто все планеты мира. И однажды вы будете с моими свидетелями. Так вы должны жить. Есть призвание, есть дары, есть дарование, есть способности, которые закрыты в каждом человеке. Но никто не видит, поэтому нельзя пренебрегать никого в этом жизни. Если он человек, который духовный, может видеть его призвание, и жить, и ориентировать, и работать, и стремиться, именно не потому, что у него сейчас есть, а работать на то, что у него будет. Я, допустим, сейчас я вам скажу одну тайну. По этому принципу, уже 4 года я живу сейчас за 15 лет вперед, чтобы вы знали. Я живу на сегодняшний день за 15 лет вперед. Оттуда. Я оттуда вот иду сюда. Вот почему мы хотим начинать церковь возле Китая. Вот почему в Дальнем Востоке мы открываем церковь. Вот почему мы делаем много вещей, которые мы делаем, которые многие не могут понять, но мы знаем, что мы делаем. И я прошу вас, по крайней мере, пока я буду пастором этой церкви, никто не будет обыкновенным прихожанином. Мы все будем великими на земле. Я гарантирую вам. Единственная просьба у меня к вам. Делайте то, что я говорю. Ну, пробуйте, упражняйте. Не просто слушайте проповедь, а изобилие. Нет, это жизнь, это жизнь. Это то, что формирует вас, это то, что создаст вас, это то, что сделает вас кем-то. О, Год, когда мы смотрим, ненавидимое, прими решение больше никогда не смотри на то, что окружает тебя. Это ерунда. Я могу все потерять сегодня, это ерунда. Я все равно стану, кем я вижу, что я стану.
Это принцип Бога. Бог не видел ничего, все было пусто. Но в его невидимом он видел небо и землю. А потом через работу, через усиленные неотложные работу, он производил то, что он видел в картине у себя, небо и землю производил. Да будет то. 6 дней работал, и только на 7-м отдохнул. Поэтому я всегда говорю, если вы не работаете, даже за бесплатно, даже работать, но даже за бесплатно, если вы ничего не делаете, вы не работаете, вы настоящий, вы не Божий человек. Вы огорчение для Бога. Огорчение. Потому что вы не реализуете что-то. У вас же должен быть завтра. У каждого из нас должен быть завтра какие-то мечты, какие-то цели, какие-то видения. И на это мы хотя бы должны работать. Какие видения у вас? Если даже Бог вам не говорит, придумайте что-то. Может быть, когда вы придумаете что-то, Бог потом поможет вам. Скажет, ну, хотя бы постарался. Теперь я ему открою. И начните жить и работать, и простираться к этому невидимому завтрашнему. И поэтому все то, что вы видите, скажете, это ерунда. Спасибо, вы можете пускаться. Вы поняли это, да? Праведный жить верою будет. Только когда праведный живет верою, он победил мир. Он побеждает мир. Потому что верою ничего не будет невозможно для него. Допустим, на этой неделе меня вызвали по поводу документов, вида на Jesus. Они говорят, мы решили вам отказать. Полковник или генерал. Я ему сказал, вы не можете. Он смотрит. Со мной был адвокат, она говорит, я присел. Я сказал, почему? Потому что вы называете милиционеров служителями дьявола. Я говорю, это не в моем стиле. Я не такие вещи не говорю. Вот он документы. Вот здесь написано. Мало ли что написано. Я говорю, то, что служители дьявола среди них есть, это само собой. Но это не моя задача. Он говорит, все равно тогда мы вас отказываем. Я говорю, слушайте, я ухожу от вас. Но я хочу, чтобы вы поняли одно. Если вы откажетесь, запомните мои слова, вам еще придется ко мне обратиться. Я буду здесь все равно, и вам придется ко мне обратиться. Что это такое? Это не, я не говорю это, чтобы вы думали, пастор. Что это? Потому что я вижу невидимое. Он мне говорит свое видимое, а я знаю, что это ерунда. Это противоречит того, то, что я вижу. То, что я представляю себе. То, что я знаю, что Бог мне дает. Он говорит, нет, милиция никому не обращается. Я говорю, запомните и запишите эти слова. Я нужен вам. Чем вы нуждаетесь в этом. Он говорит, но вы тоже не можете выйти из дома без милиции, если бы милиции не было. Я говорю, да, спасибо за то, что вы делаете. Я благодарен за это. Но я хочу просто вам сказать, что я слишком важный, чтобы сделать без меня. Да, это то, что я говорю. Я говорю, я слишком важный, чтобы сделать без меня. Чтобы сделать, вы сказали, вас не хотим. Я говорю, вы не можете. Он голову опустил, индикал какую-то бумагу там. Я говорю, слушайте дальше. Да. Я ему говорил, что я прошу вас, даже если на вас давят, даже если на вас, потому что я вызвал, я молитву, я вызвал, даже если на вас давят, знайте в вашем сердце, что этот человек, я есть ваше решение. Я есть ваша судьба, ваше решение.
Angosio, позвоните уже все. Хорошо, позвони. Но то, что я говорю, так и будет. Это не шутка. То, что я говорю, так и будет. Потому что я настолько четко вижу. Я прошу вас, живите так, чтобы четко видеть. Если вы зарабатываете 1 миллион, или 1000 гривен, или долларов сегодня, если вы только живете на то, что я зарабатываю 1000 долларов или гривен, и вы счастливы от этого, вы банкрот настоящий. Пускай завтра, пускай невидимое то, что вы будете еще зарабатывать 10 000 долларов, 10 миллионов долларов, пускай это будет перед вами. И пускай эта уверенность поглотит вас. И по этой уверенности начните делать программы, разные направления, начните молиться Духом Святым, Махала Мохолоро, потому что все закрыто в Боге. И Бог начнет тебя вести, как достичь этой цели. Научитесь жить по невидимому. Научитесь жить по невидимому. Ибо все видимое временное. Если ты уже достиг это, если это уже есть, махай рукой. Это временное. И я вам скажу, если ты будешь жить только по этому, это будет временное на минус. Но если ты начнешь жить по невидимому будущему, это будет временное на плюс. Вы поняли, что я имею в виду? Если ты не будешь делать планы, если ты только живешь по этому и живешь по течению, у тебя будет меньше и меньше становиться. Но когда ты начинаешь делать планы, и с помощью Духа Святого молиться над этим планом, каждый день провозглашать эти планы, как Иисус, как Бог сам. Он видел небо, он говорит, да будет. Он провозглашал, а потом работал. 2 вещи. Ты должен верить, провозглашать это в молитве Богу, что это то, что я вижу, это то, кем я буду, я молюсь, я благодарю тебя за это, и работать к этой цели. Тогда никто, даже ад, никакое правительство, никакие законы не смогут тебя сделать неуспешным. Мы будем над, потому что мы живем по другом измерении, духовное измерение, которое выше. Так что если вы работаете, у вас какая-то должность сегодня, слушайте сюда, начните делать себе планы возвышения, должность выше, больше положение, выше зарплаты, выше перспективы и так далее. И провозглашайте в том молитве, работайте усердно к этой цели, и вы состоитесь во имя Иисуса. Вы состоитесь во имя Иисуса. Вы состоитесь во имя Иисуса. Давайте преклоним нашу голову, будем молиться. Призовите Господу, расскажите Богу ваши планы. Что ты видишь? Что ты видишь? Какое невидимое ты видишь? Будь уверен в этом невидимом. Будь утвержден в этом невидимом. Сделай себе планы громадные. Пускай они будут сумасшедшие, великие планы. Нормально. Тем выше, тем больше, тем лучше. Потому что вы состоитесь. Вы состоитесь. Рассказывайте ваши планы Богу. Представьте себе воображение, как Бог. Бог представляет себе землю, свет, деревья, луна, твердь. Вообразите себе, кем вы станете. Вообразите себе это. Представляйте себе картины. И утвердитесь в этом. Все. И вы увидите, что сегодня у вас станет сказка. Потому что другая реальность придет. Рожденный от Бога побеждает мир. Кто бы ты ни был на сегодняшний день, что бы ни было вокруг тебя, что бы ни было против тебя на сегодняшний день, это ерунда. Всякий рожденный от Бога победит мир. Все. Ты обречен на победу. Ты обречен на успех. Если ты попал сюда, все. Скажи Богу, я верю. Я живу по этой верою невидимой. Ибо сия есть победа, победившая мир. Вера наша. Наша уверенность в этом невидимом. Наша уверенность в этом невидимом. Вот это есть победа, победившая мир.
Скажи Богу, я уверен в это будущее, которое я вижу. Я уверен, я буду жить по этому. Я буду следовать и буду все делать ради этого. Буду провозглашать это будущее невидимое. Не буду обращать больше внимания на то, что я вижу. Дай себе слово, что больше все. Я умираю для всего того, что я вижу. Я умираю для всего видимого вокруг себя. Это ерунда. Я делаю другой шаг, другой степень. И провозглашайте это. Всякий рожденный от Бога побеждает мир. Что ты видишь? Что ты видишь? Вера есть уверена в невидимом. Что ты видишь? Что ты видишь? Воображай себя и провозглашай это перед Богом. Даже если вам больно физически, даже если вам тяжело, даже если вам не хочется физически, даже если вам противно это представить, все равно представьте. Все равно умерите для видимого, умерите для физического. Все равно отключите себя от видимого и начните жить и благодарить Бога за это завтрашнего дня невидимое. Если это у вас какая-то болезнь, какая-то тяжелая ситуация, какое-то неустройство, закройте глаза на это. Когда мы смотрим не на видимое, вам нельзя, не позволено вам смотреть на это видимое. Я умоляю вас, пожалуйста, я не смогу помочь вам, если вы будете делать против слова. Не смотрите вы на это видимое. Я прошу вас. Закройте глаза, закройте уши и начните смотреть на что, в чем вы убеждены. На то, что Бог призывает вам делать. На что, к чему Бог зовет вас. На то, по картине, которую Он дал вам. Смотрите на эту картину. Живите по этому и все равно провозглашайте. Даже если вам кажется, что это никогда не будет, не может быть. Слушайте. Каждый рожденный от Бога, это не от обстоятельств зависит, не от связи зависит, не от людей зависит, не от денег зависит. Это только от самого Бога зависит. И это его принцип. Это его принцип. Он сам так действовал. И он говорил, если вы праведны, если любой из вас будет вот так действовать, он победит в этом мире. Поэтому я знаю, что вы обречены на успех. Чтобы не окружила вас сегодня, вы обречены на успех. Как бы вам ни казалось сегодня, вы обречены все равно на успех. Не важно, что против вас. Не важно, чего у вас не хватает. Не важно, чего у вас нет. О, не важно, кто воюет против вас. Все равно будет так, как мы видим. Все равно будет, как мы видим. Все равно будет то, что мы видим. Все равно будет то невидимое, которое мы видим. Ибо только невидимое вечно. Только невидимое вечно. Всякое видимое временно. И только невидимое вечно. Провозглашайте свое невидимое. Провозглашайте свое невидимое с верою. Схватите сердцем. Схватите руками. Схватите душою за это невидимое. И благодарите Господа за него. Вот почему вам необходимо взять эту проповедь. Эти места Писания вам надо их знать наизусть. Вам надо подкреплять себе каждый день в этих словах. Что вы видите, это то, что сбудется. Видите постоянно, пожалуйста, невидимое. Смотрите постоянно на невидимое. Тогда вы состоитесь. И я так хочу, и я знаю, что мы все состоимся. Мы обречены на успех. Скажи кому-то, ты обречен на успех. Скажи кому-то, ты обречен на успех. Амен. Yes, дайте Богу славу. Теперь я прошу вас, братья и сестры, практикуйте это каждый день, хорошо? Как нужно это делать? Послушайте сюда. Каждый день представьте перед собой вот эту картину, кем вы станете, так? Невидимое. И молитесь в духе, на иных языках. О махала махасика ламара мохосика. Молитесь хотя бы 15-30 минут над этой картиной невидимого, хорошо? То, что не видно, то, что вы видите,
duhe, to što vi nadnašovi nadejtes, pravazglašajte это и молитесь сначала в духе. Хотя бы 30 минут. Только на иных языках. Почему на иных языках? Слушайте сюда. Потому что, когда мы молимся на иных языках, небо высвобождает то, что мы сами умом не можем понять. То, что умом для нас невозможно, иных языки, и ангелы просто идут и начинают совершать это дело. Вы понимаете меня? Каждый день вы должны это делать. Хотя бы 30 минут или час. Молитесь только за эти видения ваши. А потом провозглашайте его своими, на русском, на языке, который вы понимаете. А потом трудитесь, работайте в этом направлении. Друзья, рука об руку мы достигнем вершину. Я хочу помолиться за всех нас, чтобы всякое видимое в нашей жизни, чтобы мы перестали замешать их. Чтобы Бог дал нам чутье духовное, чтобы мы начали жить верою невидимым. Я прошу вас, если вы здесь, друзья, и вы первый раз, я сначала помолюсь за тех, которые первый раз, а потом я помолюсь за всех нас. Если вы первый раз в нашей церкви, и вы хотите принять Иисуса своим Господом и Спасителем, вы еще не знаете Бога так, как мы говорили, и вам хотелось бы это иметь. Я прошу вас, те, которые первый раз, поднимите, пожалуйста, ваши руки. Если вы первый раз у нас, рады вас видеть, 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 рады вас видеть. Я прошу, оставайтесь на месте, пожалуйста, остальные члены церкви. И те, которые первый раз, я прошу вас, встаньте, пожалуйста, с мест, возьмите свои вещи и подойдите, пожалуйста, сюда. Только бегом. Раз, два. То первый раз, я прошу вас, бегом. Раз, два, чтобы не опоздать. А то, кто не успел, то опоздал. Пожалуйста, если вы первый раз хотите покаяться, принять Иисуса, бегом, бегом. То еще там, вы поднимали руки, подойдите поближе. И побыстрее, пожалуйста, мы ждем вас, а? Мы ждем вас. Аплодисменты им в зале. Мы рады вас видеть. Кто еще первый раз? Остальные, подождите, я хочу помолиться за вас по поводу этой проповеди. Вам нужно получить эту молитву. Так что оставайтесь сидя на своих местах, пока мы помолимся за тех, которые первый раз. Кто еще первый раз? Не опоздайте, пожалуйста, не опоздайте. Бегом. Наставники, тоже подойдите в свои места. Как ваши дела? Вы что-нибудь поняли сегодня? Жизнь по вере – это то, что гарантирует нам завтра. Когда мы можем жить верою в том, что Бог обещал нам. То, что Бог приготовил нам. Вот это гарантирует наше завтра. А так, если мы не будем иметь веры в Бога, мы теряем не только завтра, но мы теряем и сегодняшний день. Мы теряем и сегодняшний день, не только завтра. Наверное, некоторые из вас уже это пережили на себе. Что-то было, а потом нет. Потому что не было принципа духовности, как жить по Библии, по Слову. Поэтому я предлагаю вам сегодня, чтобы мы... Потому что то, что нужно первым делать вам, это то, что вы покаяли свои греха. Чтобы вы приняли Иисуса в сердце. Потому что без покаяния нет общения с Богом. Сначала вам нужно будет покаяться. Просто вспомни всю свою жизнь, все, что было. Бог все равно это знает. Но важно, чтобы мы исповедовали это Ему. Раскаялись во всем. Попросить у Него прощения. Чтобы Его кровь очистила нас. Чтобы Он вошел в наше сердце, в нашу душу. Чтобы Он очистил и омыл нас. Тогда мы начнем жить. Давайте закроем наши глаза. Закройте и преклоните вашу голову, пожалуйста. Обратитесь к Богу с просьбой, чтобы Он помиловал вас. Вспомните свою жизнь сейчас. И раскаивайтесь, пожалуйста, во всех своих грехах. И просите у Бога: Господи, я умоляю Тебя, прости меня.
Все мои грехи. Очисти меня. Исповедуйте эти грехи по одному. Раскаивайтесь искренне, потому что Бог смотрит на искреннее сердце, на чистоту сердца. Потому что вы никого не обманете, только себя. И Бог с вами сейчас. Бог перед вами сейчас. Обратитесь к Нему с сожалением, раскаянием. Что я раскаивал за все, что я делал не так. За то, что я жил без Тебя все это время. За то, что я не жил по Твоему Слову. Я просто не знал, Господь. Я прошу Тебя, прости меня. Помилуй меня, грешника, Господь. Иисус, я знаю, что Твоя кровь была пролита за меня. Пускай эта кровь очистит меня. Попросите, чтобы кровь Его очистила вас. Попросите, чтобы Иисус вошел в ваше сердце. Скажите Ему, Господь, все, я расстаюсь с этим грехом. Я завязаюсь, Господь. Я хочу изменить жизнь, хочу жить так, как Тебе угодно. Помоги мне, Господь, измениться, восстановить все. Просто отдайте свою жизнь Ему. Просто дайте Ему даже, Господь, все. Сдаюсь Тебе, Господь. Ибо Ты отдал свою жизнь за меня. Ты пролил свою кровь за мои грехи. Поэтому отдаю свою жизнь Тебе сегодня. Помилуй меня, Господь. Очисти меня, Господи. Войди в мое сердце. Будь моим Богом, Господином, Учителем, наставником. А я буду жить, угождая Тебе. Если вы искренне обратитесь, все, Господь слышит и сделает. Повторите, пожалуйста, за мной молитву. Закрытыми глазами. И повторите вслух, пожалуйста, эту молитву за мной. Повторите вслух и громко. Церковь, молитесь за них также. Повторите вслух. Господь, я знаю, что я грешник. Я знаю, что я грешник. Я прихожу к Тебе такой, как я есть. От Тебя ничего не скрою. Ты видишь всю мою жизнь. Я прошу Твою милость. Помилуй меня, Господь. Иисус, знаю, что Ты уже отдал свою жизнь за меня. Ты пролил свою кровь за меня. Ты умер за мои грехи. Поэтому, пожалуйста, очисти меня своей кровью сегодня. Омой меня. Спаси меня, грешника. Войди в мое сердце. Спаси мою грешную душу. А я даю Тебе слово, Господь, что с сегодняшнего дня буду следовать за Тобой. Буду угождать Тебя. Только прости и прими. Я знаю, что Ты услышал мою молитву. Знаю, что Ты простил мои грехи. Спасибо, Господь, что Ты меня нашел в этой жизни. Спасибо Тебе, Господи, что Ты простил мне эти грехи мои. Спасибо Тебе, Иисус, что Ты своей кровью очистил уже меня сегодня. Что Ты вошел уже в мое сердце. Веди меня по жизни, а я Тебе буду служить всей силой во имя Иисуса Христа.
Церковь, пожалуйста, что это за видимое, которое мешает вам видеть невидимое? Что это видимое, которое мешает вам получить наследие свое и состоиться в жизни? Помните, праведный будет жить только верою. Если вы живете по-видимому, вы уже не праведники. Все. Вы начнете быть водимым течением и обстоятельством. Поднимите ваши руки, я хочу помолиться за вас. Отец, во имя Иисуса, я стою как твой служитель, твой раб на этой сцене. И я молюсь за твоего народа, присутствующего здесь. Всякое видимое, настырные обстоятельства, болезни и проблемы, угнетение и давление, которые мешают твоим людям жить по невидимому. Я силою Духа Святого, силою воскресения Христа останавливаем, чтобы эти обстоятельства удалились вон и прочь с этого дня, чтобы рассосались именем Иисуса. Пускай решаются все проблемы и обстоятельства сверхъестественной силою Бога. Пускай придет избавление и освобождение. Ангелы Божьи, призываю вас на действие. Идите во имя Иисуса. Ибо вы служебные ангелы. Идите, служите этим людям, чтобы их обстоятельства покорились им во имя Иисуса Христа.